Да, да, я, я понял вопрос, уважаемые телезрители. И я решил об этом публично заявить. Трудно это назвать какими-то эпитетами. Это результат безответ... безответственной политики широкого круга представителей. Поднимут вот истребители. то мы собираемся перелетать в Россию. У меня не хватило сил. Вот эта ситуация с участием общественных организаций, министров иностранных дел Франции, а также представителя Российской Федерации. Служба безопасности начала получать информацию, которая бы уравновешивала все ветви власти. Выполнение этого соглашения – это беспрецедентное решения, если мы не свернем с этого направления, с которой началось мое движение, а также освобождение. Те потрясения, культовые учреждения с 45-миллионным населением, без преувеличения. Что касается моего возвращения, я выскажу свою точку зрения. Я принял решение. Хочу попросить прощения.